Я приветствую всех вас. Я хочу вам подарить работу, которая многих из вас вытащит из депрессии и даст возможность чувствовать себя не в одиночестве, а рядом с теми душами, которых вы любили и любите до сих пор, невзирая на то, что их уже нет на этой земле. Называется это «Телефон ветра». В 2010 году японец, дизайнер Итару Сасаки после смерти своего брата, поскольку он не успел с ним попрощаться и очень переживал по этому поводу, он установил на своей территории телефонную будку. Телефон городской, который был не подключен ни к какой линии, но он заходил туда, разговаривал со своим братом. Ему становилось легче. И когда у него спросили, как это работает, он сказал, что ветер доносит его голос, и у него такое чувство, что его брат его слышит оттуда. Поэтому этот телефон назвали «Телефон ветра». Люди смотрели на этого человека как на странного, пока в 2011 году не произошло наводнение, которое унесло жизни тысячи людей. И тогда к этому поселку потянулись тысячи и тысячи людей, которые приходили к телефону ветра, чтобы поговорить с родными душами, которым они не сказали то, что хотели сказать при жизни. И многие эксперты отметили, что с того времени, как появился телефон ветра, кстати, он появился и в Белоруссии, и в других странах начали это практиковать, что самоубийство в Японии значительно снизилось. Люди приходили, говорили с родными, и у них была полная уверенность, что их слышат. Многие начали говорить о том, что после того, как они пришли к телефону ветра и поговорили с родной душой, у них появилось ощущение, что родные души начали помогать им оттуда, что у них начались яркие сны, что их проблемы начали решаться, что им стало легче жить. На самом деле Сасаки не изобрел ничего нового. В древние времена это называлось камень мертвых. Выбирался камень, который прятали в доме, и время от времени домочадцы доставали этот камень, читали особый заговор, и считалось, что душа покойного приходит, становится на этот камень и слушает то, что говорят и просят у него. И таким образом получалось духовное соединение между живым человеком и ушедшим. И люди получали из того света, с потустороннего мира, поддержку родных душ. Но поскольку наш век, 21 век, телефон ассоциируется с общением, с разговором, для того, чтобы морально
быть готовым и подсознательно раскрыться для общения с ушедшим, конечно, телефон – это самый оптимальный вариант, который можно было придумать в наш 21 век. Люди иногда уходят и умирают рано, потому что им не с кем делиться своей бедой. Друзей, подруг они не хотят обременять, родителям не говорят, чтобы те не волновались, детей не беспокоит. Иногда стыдно говорить о своих бедствиях, о своих проблемах дома. У каждого своя беда, у кого-то сын пьет, у кого-то муж не уделяет внимания, у кого-то болезни вечные, долги, что угодно. Это все остается внутри человека и убивает его медленно, постепенно, доводит до могилы. Вот этот телефон – это как личный психолог, которому не нужно платить, но который будет выслушивать и забирать вашу боль. Я думаю, что вы понимаете, почему многим людям стало легче. Они выговорились, они сказали, и они почувствовали реально присутствие своих родных и близких в своей жизни. Если вначале они относились к этому как к какому-то безумию, но после, получая из потустороннего мира помощь и видя наглядные перемены в своей жизни, они убедились в том, что действительно их слушают. Есть различные возможности, способы вызова родных душ, обращения к своему роду. Но есть еще другое. Одно дело вызвать и попросить о помощи, другое дело излить душу, поговорить. И я вас уверяю, что они слышат. Потому что когда ты начинаешь призывать ушедшего и говорить с ним о нем, он приходит и слышит тебя. Его отпускают в ваш мир. Да и отпускать особо не нужно, потому что потусторонний мир, он находится рядом с нами. Мир многогранен. По ту сторону мир. То есть он рядом с нами. Стоит душе человека выйти из тела, и он попадает в потустороннее измерение. И вот с этого измерения, где нет понятия времени, и где время совсем по-другому измеряется, да он вообще не присутствует. Не присутствует пространство, время, никакие запреты. Душа человека может оказаться в любом месте, в любое время, где его зовут. И люди, которые возвращаются с того света, которые оказываются между мирами, вам это скажут. Что им стоило подумать и захотеть видеть кого-либо, и они оказывались в том помещении рядом с тем человеком, которого хотели увидеть. Душа путешествует. И он услышит вас и определенными своими силами, возможностями будет помогать оттуда. Вы создадите некую связь с ушедшими друзьями, родственниками, близкими людьми. Но это должен быть человек, которого вы знали. Не душа какого-то там знаменитого человека, который вам не знаком. Это глупости, это баловство, и такой ерундой заниматься не нужно. Я несколько лет назад рекомендовала одной женщине создать свой телефон ветра. Дала тот заговор, который вам сейчас подарю. И она через некоторое время мне сказала, что, во-первых, вам нужно будет купить
стационарный телефон, желательно красивый, необычный. Ну, чтобы вам было приятно каждый раз настраиваться на эту волну, чтобы вам было приятно взять в руки этот телефон и говорить. Чтобы вы не избегали разговора, а наоборот вас тянуло. Есть различные, есть очень красивые, декоративные какие-то под старину сделанные, есть каменные телефоны. Но в любом случае красивый телефон. Он не должен быть на виду. Вы должны его прятать. Потом вы должны уединиться, желательно вечером или ночью, желательно, когда космос, Вселенная находится в таком чистом, открытом состоянии. Желательно вывести этот шнур из окна, чтобы это было на улице. Если нет такой возможности, можно дома. Я просто вам говорю, что лучше сделать, чтобы эффект был как вы хотите. Так вот, она каждый раз начитывала этот заговор. Этот заговор откроет вам эту дорогу, эту дверь в потусторонний мир, чтобы вас лучше слышали, чтобы вот действительно услышали и очень быстро. И она начала разговаривать с ушедшей матерью. Она не успела ее проводить, не успела с ней попрощаться, та умерла в реанимации, пока она доехала. И все время страдала от того, что она не сказала матери то, что хотела сказать. Она начала с ней разговаривать, а потом мне сказала: вы знаете, телефон, конечно, никуда не подключен, но я несколько раз услышала оттуда звуки. Они меня успокоили. Я поняла, что меня слышат. Вы можете набирать знакомые номера. Вы можете набирать номер сотового телефона вашего близкого человека. В любом случае, это в физическом плане не пойдет как звонок. Вы можете просто набирать. Вы можете просто снять трубку и говорить. Как вам будет легче и как ваше подсознание вам подскажет, вы можете так и поступать. Когда вы начнете говорить с ушедшими, вначале вам покажется, что это какое-то безумие. Снять телефон, который никуда не присоединен, похоже на белый шум, и говорить с кем-то. Сначала будет скованность, нерешительность. Потом это станет вам просто отдушиной, обыденностью. Вы будете говорить с ними, изливать душу, плакать, делиться проблемами, словно они живые, словно они с вами рядом сидят напротив, и вы с ними разговариваете обо всем. Считайте, что вы позвонили родственнику в другую страну или в другой город и разговариваете. Через некоторое время вы заметите, что ваше здоровье начнет поправляться, приходить в норму. Потому что основное количество наших болезней – это из-за нервов, из-за стресса, недоговоренности. Но когда тебя слышат те, кто тебя любил при жизни, и еще когда вы чувствуете их присутствие, и что вы не говорите в пустоту, они правда слышат, вам становится легче. Ваш мозг, ваше подсознание освобождается от этой боли, от того яда, который копится в подсознании, в голове. Оно становится ясным. Вы поговорили, вы поделились. Мертвые никому не расскажут. Вам становится легче. Приходят новые идеи.
возможности решить эту проблему. Они начинают с того мира вам подсказывать, как поступить, что делать. Если вы пойдете жаловаться на могилу, на кладбище, не всегда хорошо, потому что кладбище – это такое место, которое иногда усугубляет проблемы человека, если он часто идет туда жаловаться. Если вы скажете близкому человеку, и вдруг этот близкий человек вас предаст и всем расскажет эту тайну, эту боль, вам будет вдвойне больно. Как быть? Рассказать мертвым. Тем, кто никому не скажет. И ветер унесет ваши слова и передаст им. Фанатичность тут не допускается. Самое главное не переборщить. Самое главное не беспокоить их по пустякам. А вот когда у вас накапливается эта боль, когда тоска начинает давить и душить, сесть, скинуть этот шнур через окно и начать с ним разговаривать. У вас будет личный телефон ветра в вашем доме, где вы будете говорить с вашим ушедшим родственником, другом, мужем, сыном, дочерью. Потому что когда человек уходит, мы общаемся и говорим с ним больше, чем говорили при жизни. При жизни нам всегда некогда. Мы все время думаем, ну, еще поговорим, еще увидимся, ничего страшного. Как мы любим говорить, живы будем, еще встретимся. И вдруг человека не становится. Иногда человек скрывает от нас свою болезнь, а потом мы узнаем, что его нет. Нам становится мерзко, мы не сказали, мы не поговорили. Или гибнет человек на войне. А нам столько хотелось еще сказать, и мы думали, вот приедет домой, мы поговорим, а он не приехал. Или увлекался близкий человек чем-то запрещенным. И это нечто запрещенное забрало его в могилу. А вы не поговорили. Он был не в том состоянии, чтобы говорить. Но сейчас, после земной жизни, его разум, его сознание раскрылось в потустороннем мире, и он вас услышит. Это даст вам новое дыхание, новую жизнь. Ощущение, что он есть, что он не ушел. Просто вы его не видите, но вы можете с ним поговорить. Рассказать все, что у вас есть. Что вас гложет, что мучает. И получить советы. Получить советы во снах. Увидеть, как решаются ваши проблемы в жизни. Увидеть, как наказываются ваши враги, на которых вы пожаловались, потому что они житья не давали вам. Но делайте это по необходимости. Делайте это правильно. Итак, желательно вечером, ну, можно и днем, но желательно вечером, когда космос свободен и когда духи более активны, подойдите к окну. Немного откройте, приоткройте окно или форточку. Перекиньте туда этот шнур, чтобы вам, в вашем подсознании, чтобы вы настроились. Потому что этот телефон всего лишь предмет-посредник. Вы можете и так говорить, но у вас психологически не будет того настроя, что вас слышат. Нам в руке требуется то, через что мы соединяемся с людьми и разговариваем. Тот самый телефон. Не просто так в древние времена был камень мертвых, через которых разговаривали. Общались с людьми, ушедшими. Могли просто сесть на кровать и говорить, но психологически человеку нужно видеть что-то физическое, через что он общается с этим миром.
Если вы не имеете возможности подходить к окну, сидеть возле окна, говорите, сидя на диване, закройте дверь, уединяйтесь. Не превращайте это в шоу. Это должно быть очень интимное, очень личное. Скажите этот заговор 6 раз. Перепишите и храните вместе с телефоном. Каждый раз будете брать в руки телефон, 6 раз начитывать этот заговор открытия дверей. Снимите трубку и поговорите с тем, с кем у вас есть необходимость говорить. Словно вы позвонили этому человеку домой. Если у вас есть необходимость говорить с несколькими ушедшими душами, то каждый раз вызывайте отдельно кого-нибудь из них и говорите. Вы можете в один день это сделать. Сначала вам захочется часто говорить. Каждый день говорите. Потом вам станет легче и уже меньше будет необходимости. В любом случае, эта работа вытащит вас из депрессии. Многие из вас изольют душу, зарыдают, поговорят, получат оттуда помощь. Потом будут время от времени поднимать трубку и рассказывать о новостях в жизни, кто женился, кто родился. Потом вы привыкнете настолько, что ваши ушедшие родные и близкие станут частью вашей жизни. И тогда вам станет легче жить, и ощущение одиночества исчезнет. Слова заговора следующие. Тьма и свет, сгущайтесь, воедино соединяйтесь. Дверь в мир теней откройся. Пусть голос мой эхом до мира мертвых дойдет. Кого я зову, пусть сюда придет. Живой и мертвый молись. Кого зову, тот предо мной явись. Зову я имя из мира мертвых. Еще раз. Тьма и свет, сгущайтесь. Воедино соединяйтесь. Дверь в мир теней откройся. Пусть голос мой эхом до мира мертвых дойдет. Кого я зову, пусть сюда придет. Живой и мертвый молись. Кого зову, тот предо мной явись. Зову я, имя называйте, из мира мертвых. Тьма и свет, сгущайтесь. Воедино соединяйтесь. Дверь в мир теней откройся. Пусть голос мой эхом до мира мертвых дойдет. Кого я зову, пусть сюда придет. Живой и мертвый молись. Кого зову, тот предо мной явись. Зову я имя из мира мертвых. Произнесите это 6 раз. Снимите трубку и начните говорить. У многих близкие люди пропали без вести. Погибли, их так и не нашли. Многим пришлось бросить историческую родину, бежать. И у них нет возможности посетить могилу родных и близких. Теперь у вас есть возможность поговорить с ними и получить их помощь, отклик получить из мира теней. Пользуйтесь разумно, без фанатизма, правильно. И не нужно делиться с кем-либо, потому что не все вас поймут и посчитают это странностью.
Это будет ваш не маленький, а большой секрет. Большой секрет удачи и выхода из депрессии. Примите этот дар, делайте, как я говорю вам, и увидите, как ваша жизнь совершенно по-другому заиграет. Потому что вы отбросите груз проблем, переживаний, отдадите своим родным душам, а они оттуда будут вам помогать справляться с бедствиями, с трудностями жизни. Желаю вам удачи.